Всем водомоторникам привет! Речь пойдет о Sia Pro 9.9. Мотор в 2018 году куплен, сейчас 22-й. Эксплуатировался он, скажем, первый год очень аккуратно. Покупалось такое дорогое масло для бензина. Потом вещь перестала быть новой, и к ней начали относиться как к вещи, которая должна служить, а не сосать деньги. Поэтому масло уже лили в него дешевое. Эксплуатировался он, скажем так, нещадненько. Таскал он лодку фрегат 330. По моточасам не знаю, сколько там у него моточасов, но прилично на нем катались. В 2018 году Астрахань, рыбалка, сплав по Уралу, а потом по местным водоемам, озерам таскались почти каждые выходные с августа, вот начиная август-сентябрь. Ну и в принципе все. 19-20 год. То же самое фрегат 330. Весной сплав. Осенью Астрахань, рыбалка. И по местным водоемам шарахались на нем. 21 год. Лодка все лето простояла на воде на Чагане. Около дачи. Вот тут-то ему и дали, этому двигателю. Таскали на нем ватрушку, катались почти на нем там каждые выходные, если там не каждый день. Жарили его по полной. Потом в 2020 году он подымал плот, большой такой плот 5 метров на 3 из бочек был у нас. Он подымал его против течения. Он в паре с Меркури, там час он, час Меркури, час он, час Меркури по Уралу. Тоже хорошо ему досталось. И в 22 году сочинили плот, такой поменьше еще, и он конкретно переехал уже на этот плот. Лишился, ампутировали ему румпель, чтобы сделать дистанционное управление. Вот так оно выглядит, там не буду ничего подробно рассказывать. Вот, нету на нем сейчас румпеля. На вид он, конечно, потрепанный, потому что возится там в багажнике или на легковом прицепе. Арчи, тихо. Собачка у меня здесь. И в 22 году ему капец как досталось. Вот этим летом мы 3 раза ходили по Уралу. Причем весной, потом в августе и в конце августа мы ходили. А еще мы ходили по Чагану, подымались 9 человек на нем. Мы подымались там на рок-фестиваль был уральский на Динамо. Вот 2,5 часа непрерывной работы. В полгаза мы ему даем. И двигатель, я не знаю, что с ним там, что у него с компрессией. Он ездит и ездит, заводится с полпены и также нас катает. Взамен ему, когда он переехал на плот, искали другой двигатель. Я звонил в Самару в магазин. Арчи, угомонись. Звонил в Самару. И мне сказали, Sia Pro. Да ты че, Sia Pro это унылое говно. Там на него даже с завода гарантию не дают. Я такой, да, у меня тоже Sia Pro 4 года. Это ему и вроде ничего. И в оконцовке купили Хайди Pro 9.9, которая 20-ка. Вот она сейчас переехала на 330 на лодку. Вот, у кого 330 лодка и хочет купить себе Хайди Pro, мотор великоват для этой лодки. Типа он потяжелее. И, бешеный на нем. На этой лодке страшно ездить теперь стало. Вот такое говно, Sia Pro. За всю его эксплуатацию ничего с ним не делали. Там поменяли масло в редукторе ему 1 раз. И что еще мы с ним делали, там шприцанули пару раз. Все. Даже свечи в нем еще стоят родные. Вот, думайте, покупать, не покупать. Вот это мой реальный личный опыт его эксплуатации. Да, к нему сейчас относятся так, сдохнет и сдохнет. Все. Он уже отслужил. Куда еще? Его насиловали. Капец, как сильно мы. Если он умрет, я его даже чинить не буду. Просто поставим сюда Хайди Pro 20-ку, а в замену ему
купим такой же, наверное, Sea Pro 15 и поставим ее на лодку. Вот такая будет история. В общем, как-то так. Sea Pro унылое говно, наверное, да. Но оно служит мне 4 года, даже не ломается. Весь 22 год он у нас вот здесь на Чигане простоял. Ну и катаемся там в неделю по 2-3 раза на нем. Так что он еще тот бедолага. Ну и к концу видео прикреплю фотки и короткие видосы. Вот, что мы с ним вытворяем. Все, пока. Максималка. Я поехал на Урал. Все. Наша первая рюмка! Заслав, ура! Here I go out to sea again. Sunshine fills my hair, and dreams hang in the air. Goals in the sky and in my blue eye. You know it feels unfair. There's magic everywhere. Look at me standing here on my own again. Up straight in the sun. Что мне нужды проливной, когда мои друзья со мной. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Станешь со мной танцевать под луной, а когда будет ссоре, снова поспорим, что река станет морем. Поспорим, что река станет морем. Вот это шип. Малыш совсем, мы его отпускаем. Да. Его же нельзя ловить, за него штраф 1 000 000. Его только начали разводить. Ура, давай, все. Вот это увидели парня? Он квокает. Сера, покажи, чем квокаешь. Вот. Он сома хочет поймать, квокает ложкой. А Юрик супчик готовит, блядь. Толян тоже вот здесь квокает, сидит.
У меня луч получается. Олега хочет сломать мой холод, короче, как радио в рафике не сломал когда-то. Тихий ход. Нурик не угомон, все блеснит и блеснит. Пока безуспешно. Юик делает шашлык. А мы идем тихим ходом. Да, Серега? Сейчас я буду ловить. Ну все. Сломали руль. Как теперь дальше поедем? В следующий раз, походу, придется с собой еще и сварку брать, бля.